какая красивая у нас природа. Наше озеро, соком, кришталлом. Очень красиво. Природа у нас вообще красота. Это штормовое. Очень красиво так. Нельзя описать, честно говоря, нельзя. Надо вот пойти сюда и послушать любовь. Очень красиво. Никого толком нет. Правильно? Поздновато сегодня, однако. Я люблю такую погоду вообще. Шикарная погода. Долго нету. Да, молодцы.